Это вот этот эффект проезжающей скорой помощи, да? Когда... Да, это в основе, да, в основе это галактики удаляются от нас, так же как скорая помощь, когда удаляется, да, так сказать, звук ее меняется на более низкую частоту. Здесь просто сдвигаются все линии, причем независимо от того, в каком диапазоне спектра они находятся. В видимом, в оптическом, в радио, в рентгеновском. Они Мгм, мгм. сдвигаются на одну и ту же относительную величину. На процент, на 2%, на 100%, на 200% у далеких галактик.